Всем привет! Вот многокилометровая пробка стоит в обе стороны. В Самаре опять ремонт дороги, где вот ГЭС идет через Волгу-то. Валы вот проехал, пробка все не кончается. Вот все собирается дальше до Валов. А в обратную сторону, это в сторону Самары. А в сторону Москвы пробка идет дальше Зеленки, вытянута. Машин, вот, да, немножко рассасывается. Очень много машин, ребята. И каждый раз у нас проблема с Самарской